миру. Электра. Ты Софоклом воспета, в изгнании, в одеждах рабыни. Ты месть за убийство отца проносила в душе, как святыню. С тех пор твое имя для Греции символ отмщения. Здесь листвою оливы не пахнут ни камни, ни травы. По дорогам чужим я в изгнании бреду босиком, и одежды моей навсегда не снимай. Износился уже за последние 30 веков. Электра, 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 что ты? Безымянных эсхилов 20 века, подростков, пулеметный огонь уложил на кровавый песок нерожденной строкой. Кто меня поведет на подмостки, кто мне сложит за ним последней беде монолог? О, электра, о, электра, о, электра, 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 что ты наследство мое — это лица убитых в упор. Я дойду до Афин и на теплых камнях Парфенон повторит монолог мой трагической Греции.